Что сделано было нами по проведению конкурса передачи Майна коммунальной властности нашим субъектам господарювания. Наконец-то сессия городского совета 26 декабря приняла состав комиссии, и теперь мы имеем возможность провести этот конкурс управлением Майна была проведена серьезная работа за этот месяц. И мы сегодня начинаем отсчет месяца и через месяц 18 марта 14.00 в этом кабинете мы проведем конкурс на аренду и на коммунальной властности. Я надеюсь, что наши предприниматели получат новые помещения, новые рабочие места и город получит хотя бы небольшой, но толчок к развитию. На сегодняшний день нами проработано совместно с управлением порядка 22 объектов. На самом деле этот список он не окончателен, он будет расширяться. достойно. есть помещения. Я лично за последние три недели, наверное, сам объездил, посмотрел эти помещения, мы их проинспектировали. Нами совместно подготовлен презентационный ролик, который будет вывешен на сайте Мельской Рады, стосовно с фотографиями, с планами, с местами размещения этих помещений. Да. В целом этих помещений где-то порядка более 2000 квадратных метров будет задаваться. Да. Если объективно, есть помещения, которые были уже на конкурсе, которые выставляются повторно, но я думаю, что они должны пройти еще раз процедуру конкурса. Если на них не найдется желающий арендатор, да, то мы попробуем их выставить на аукцион. Потому что э, процентов номер 30-40 это подвальное помещение, которое требует больших капитальных вложений, и предприниматели с опаской на это все смотрят. А есть, конечно, привлекательное да, помещение, есть большой объект два даже да, объекта есть у нас на территории бывшего военного городка артиллерийского училища, да, то есть там, которые находятся, ну, легко сказать, в таком удручающем состоянии, но они э, требуют там определенных, наверное, не маленьких капиталовложений, но по функциональному значения, они будут очень важны для бизнеса, потому что там есть, например, помещение, которое занимает 800, более 800 квадратов, и вокруг него есть земельный участок, который позволяет там инфраструктурно разместить и парковку, и подъезды, и все остальное, которое требует для обеспечения, обслуживания этого помещения. Есть интересное помещение, Григорий Иванович, более детально расскажет да, по полянская 12 12. Да, для для офисно-производственного помещения. Использование очень такой подходящий объект. Я думаю, я уже, насколько я знаю, по сверненням на него уже есть более там пяти претендентов, которые хотели бы его взять в аренду. В целом, я думаю, что мы. Ну, можно, конечно, увеличить количество этих помещений там до 30, которые мы сейчас будем выставлять на первый конкурс. Но я хотел бы, чтобы мы попробовали там эти 22. Посмотрим, как это пройдет, и в ближайшее время мы опять там подготовим еще, наверное, порядка 15 20. То есть да. возможность такая есть, и сейчас с этим проблем нет в управлении с, с свободным помещением, это нужно выставлять. Целью проведения конкурса на право аренды, в принципе, и целью деятельности всего управления я считаю в первую очередь это принцип равных возможностей для всех предпринимателей, принцип открытости и принцип максимального наполнения городского бюджета. Значит, это основополагающие моменты, которые, из которых мы исходим в своей работе. И объявление конкурса на право аренды сегодня 23 помещений, это, это, это начало, это, эту работу мы будем проводить и дальше. Мы в этот конкурс, в условиях в конкурсах вводим множество, которого не было раньше. Базируемся мы на постановлении Кабинета Министра номер 906, которое позволяет нам при проведении конкурса между предпринимателями устраивать торги с То есть при выполнении прочих условий конкурса побеждает тот предприниматель, который в открытом конкурсе в присутствии других конкурентов и членов комиссии даст больший да, размер да. арендной платы за это помещение. Из 23 помещений, Тяжело. которые выставляются на конкурсе, да, э, за за хочу заметить, по что библиотек. помещения разной площади, очень расположены очень в разных районах города. Это, это и центральная часть, это и, библиотек. скажем так, средние и окраины. Кроме того, этих помещений, перечень помещений предусматривают возможность для всех видов бизнесов получить помещения и для торговой деятельности, и для офисных помещений, и для производственной деятельности. Значит, все 23 помещения с подробным описанием их площади, места коммуникационных сетей будут выложены на сайте, будут опубликованы в прессе. Кроме того, я призываю предпринимателей, которые, возможно, не найдут помещения, нужных для них помещений в этом перечне, обращаться в управление Коммайна и оставлять заявки. Потому что жизнь не стоит на месте, некоторые помещения освобождаются, и мы бы хотели иметь информацию от бизнеса о потребности в помещениях для их деятельности. Цены на помещение абсолютно разные. Например, тоже в глинке 11 это 53 грив за квадратный метр, герасима квадратина 66 гривен за квадратный метр. Например, через Кайт 51, 51 грив за квадратный метр. То есть мы исходили из того, из методики расчета арендной платы на эти помещения. К сожалению, так как мы не знаем, под что предприниматели хотели бы арендовать эти помещения, мы взяли категорию имши в размере 30% от оценочной стоимости квадратного метра помещения. Оголошение там объект такой-то, такой-то, арендная плата будет составлять столько-то, столько-то и стандартные условия конкурса. Вот у меня есть в электронном виде, как это будет уже выглядеть по всем этим 22-23 объектам, это, то есть это будет фотофиксация, повторюсь еще, это будут планы БТИ, да, помещений, которые, они есть уже, все готово, все можно, я вам могу надать эту информацию в любое время, это будет еще картографичный материал с местом расположения, там где есть земельные делянки, которые можливо, видокремиты да, то есть для этого помещения. Мы постараемся с кадастра вынести информацию, также сама видоукрепить эти земельные делянки, потому что есть помещения, которые отдельно стоящие. То есть это не сухая информация, которая была раньше. Вызначается. Перелік об'єктів, який видається на конкурс, конкурсна комісія сформована рішення міської ради. Тобто процес на мій погляд, відповідає чинному законодавству, будемо старатися максимально, щоб побачив ефект таких наших вложений і отриманих доходов.